Привет! Сегодня я покажу вам гайд для новичков, где покупать боевой стиль и какие же подобрать для себя. Но у меня есть всего лишь два боевых стиля, и я вам покажу о них. Этот обзор будет на первый мир, и первый у нас находится, конечно, только вы заходите в игру, вы получаете боевой стиль. Но я не могу его взять, так как у меня уже есть вот другой. Но запомните одно, если вы купили боевой стиль, а потом еще один, вы можете менять боевые стили и не тратить денег. И это я прошу запомнить, так как многие не хотят потом тратить деньги, чтобы вернуть стиль. И потом страдают, так и копят эти деньги, а когда накопят, поймут, что они не надо было копить. Так вот, первый находится в пиратской деревне. Первый стиль называется Шаг тьмы. У меня всего лишь нету одной этой, извините, забыл, как называется. Ну, короче, вот тут пиратская дальше идет этот крас, дальше тут босс, а тут вот есть какая-то выемка такая. Как только вы ее зайдете, тут увидите учитель шага тьмы. У него вы можете выучить шага тьму. Это такой боевой стиль. И у вас вместо боя, если у вас был бой, вы можете этот вот купить себе его, чтобы у вас был такой. И вот можете заметить, купить шаг тьмы за $0. И у меня вот он появился. Вот тут есть токен. И прошу обратить внимание на мою статистику, так как вот тут вот у меня уровень 200. И у кого-то может быть больше и меньше. Это тоже зависит на бой. Так вот, тестируем. Вот подходим к пирату. Извините, что я говорю, у меня я просто приболел. Вот, бьем. И ну и вот так. И вот такой вот у нас стиль. Одну секундочку. Короче, вот смотрите, почему мое видео полезное. Так как тут нет никакой рекламы, ничего не рекламируется, ничего, и нету лишнего времени. Короче, вот смотрите. Вот есть первая ульта, она так вот делает и наносит 199 в моем случае. Следующее это брейкданс. Это мы так-то раскручиваем и получим 220, 222 или 20. Вот следующий шквал, мое любимое. Оно вот так вот наносит. Что-то тут как-то у меня не удалось. Этот раз, но сейчас мы проверим пока что брейкданс. Извините, что-то говорю, ребят, но я просто приболел немного. Вот, да, 222. Я уже это братом. И кто хочет говорить про второй мир, тоже боевые стили, тот хочет, пишите в комментарии, хочу второй мир и что-то там. Короче, подходим и вот атакуем. Наносим 310 хп. Для начала это очень хорошо. Хотя у меня 200 статистика. Следующий боевой стиль находится у нас вверх в небе, вот, ну, небесные земли. Вот, телепортировался, вот, небесные земли, как вы можете заметить. И он находится в самом низу. Вот, идем сюда. Кстати, вот там вот есть кое-какая вещь. Буду тоже выпускать вот, про нее гайд. Как разные вещи. Давайте, вот видите, уже виднеется магазин или что-то. Так, и вот тут мы видим. Извините, пожалуйста. Просто у меня портал и при нажатии на мышь он сразу же реагирует. Вот, учитель способностей. Почти безумный способ. Я потратил годы свои исследований на обучение в силе электричества. И вы можете купить у него за 500 тысяч боевой стиль электрика. Это очень хороший боевой стиль. Но я его почему-то не купил, а купил другой. А вот как раз другой, этот вот, находится, сейчас посмотрим, я забыл, в одном городе. Вы для этого должны телепортироваться сюда и вот так вот идти вот сюда. Ну, короче, у вас не телепортируется, вы там вот появитесь. И вот, вы можете вот так вот просто обойти с этой стороны, вот так вот идти. Типа, как только вы зашли в эту, идти так по прямой и найти. Тут проходим дальше сюда, и тут учитель водного кунг-фу наводится. У меня есть там 2 скилла, последние такие не добил. Вот, сейчас.
что он замолчал. Вы уже знакомы с этим стилем, да. Его купить за 750 тысяч, он, я не знаю, лучше, чем или нет, но, как и электричество, он включает эпичную анимацию. Шага тьма такая включает только на 200 уровне мастерства. Вот так вот ударно. Сейчас посмотрим. Так, пропадай. Это что ж такое? Жесткий, если честно. Короче, мне что-то не хочется драться. У меня уже 700 левел, но они как-то меня дают мне отпор. Так, простите, я просто на джойстике еще играю. Это тут просто у меня тут перестановка есть небольшая, и мне просто некуда поставить компьютер и мышь. Теперь играю тут джойстика такого, который абсолютно неудобный. Вот, протестируем на этом. Вот. Ударим. И он 170... Паровой кулак откидывает на 243. И вот такие вот кулаки на 350. Что? Они хуже шага тьмы или что? Ну-ка, сейчас проверим, сейчас проверим, сейчас проверим. Я еще не знаю, у меня тут есть еще не разблокированная способность, это удар воды. Так, 350. В принципе, я не знаю еще последний скилл. Из-за этого я не могу сказать конкретно, плохой он или нет. Ну, всем спасибо за просмотр. Кто кушал, вам приятного аппетита, забыл сказать. Скоро выйдет этот гайд 100% следующий. И потом увидимся. Я вам обещаю. А если вы хотите еще раз какой-то гайд на какую-то вещь, пишите в комментах. Буду ждать ваши комменты.